Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня хочу поделиться. Значит, у меня сломалась колонка, то есть не выдает низких частот. Колонка Focal, я так понимаю, двухполосная. Вот. И я хочу ее отвезти в ремонт, чтобы вы посмотрели, возможно, остановили. Потому что в свое время колонка вроде же как жалкая. Хорошая колонка, хорошо, мне нравилось, как они звучат. Это штатная акустика, которая вот предлагается для Renault Logan. Поеду сейчас, сдам ее в сервис, что они скажут. Всех приветствую. Значит, история с колонками, с динамиками в авто, значит, продолжилась. Как вы помните, я рассказывал, что я их сдал в ремонт. Колонку одну, один динамик у меня низкие частоты он не воспроизводил, только высокий такой писк. Вот. Соответственно, я заморочился, думал, может быть, там не за недорого, там, ну, до 1500 отремонтировать, потому что, как бы, не знаю, жалко, попривык к этой колонке. Вот, в итоге я отдал на диагностику, мне через 2 дня писали, что провели диагностику и требуется там перемотка катушки или новую катушку. И стоимость будет стоить 3800. На что я вообще не понял, такие цены. Но это, соответственно, я так понял, что это, считай, колонка должна быть новая. Вот. Я решил, заказал себе колонки такой же фирмы. Вот. Focal Auditor RX 165. Вот такие колонки. Соответственно, я буду их устанавливать. Почему такие? Был вариант купить псевдо трехполосный Пионер, но я посмотрел обзор звучания. Хороший обзор был. И я понял, что у Focal звучат лучше. Вот, они двухполосные, нормальные. Ну, как бы, для моего уха нормально, мне пойдет. Коаксиальные колонки. Вот, сейчас только надо будет их установить. Ну, все. Попробую снять, как устанавливать, как разбирать дверь. Вывод какой? То, что не имеет смысла акустику начального уровня ремонтировать. Проще купить новую. Дешевле купить новую. Считывать это. А, или это для Миланки? Это ее сиденье, на котором она сидит. Классно. Короче, это, будем устанавливать. Вот, сейчас камеру отдаю оператору от Бога Станиславу. Здравствуйте, дорогие друзья. Все, Как держи. ваше ничего? Держи. Сейчас. Так, а мы приступим к демонтажу двери. Сейчас мы будем демонтировать дверь. Ну как, мы. Виталий тут будет демонтировать, а я буду просто снимать. Смотрите, какие у нас колонки Auditor RSX 165. Сейчас мы как раз их и проверим. Откручиваем вот здесь болты. Вкратце. Смотри. Откручиваем здесь болтик. Здесь снимаем ручку и здесь 2. Вот это и обшивку снимаем. Все очень просто. Так, здесь такая специальная щелочка есть. Туда, короче, оп, и все, все цело, нормально. Живем. Здесь опять винтики. Здесь я не закручивал винтик один, потому что когда снимал, смысл не видел. Так, а здесь я тоже не закручивал. Отлично. Осталось здесь мне снять сейчас.
Подожди, здесь я открутил уже, да? Ну да, ты откручивал. Ага, так. Получается, что? Вот это мне снять еще. Пишите в комментах, друзья, что вы думаете по поводу пластика на реношке. Как вы думаете, хорошее качество или не очень? Так, демонтировали. Качество вообще зашибись. Смотрите, друзья, значит, не лазили сюда. Машина 2015 года. Обшивку снимали только когда новую динамику устанавливали. То есть на заводе, правильно? Нет, не на заводе. А, когда ты отдавал, да? Здесь вот так вот подцепляем. Когда я машину купил, она была без музыки. Мне музыку устанавливали, колонки. И по тем деньгам, короче, что-то я за колонки, за эти фокал, там немерено денег отдал. Причем их найти почему-то нельзя было. Ну, вот, и они стоили бешеные бабосы. Или меня развели там на них. Знаете. Скорее всего, Вот тебя эта просто ручка, смотри, развели. как просто снимается. Вот так, хоба. Все, демонтировано. Обшивка. Ты ничего ее не держишь? Все. Смотрим. Прокрас заводской от реношки. Вот видишь, здесь уже ржа Идеальный пошла. прокрас от Рено. Ржа пошла. И ржа пошла. Но машине 6 лет. Ничего страшного. Ржа пошла по низу Короче. дверей из-за воды, скорее всего. Да, у меня, кстати, на колонку, видно, вода и капала. Из-за чего она ей А как ты разобрался с этим вообще, откуда капало? Слушай, а мы куда колонку вообще дели? А вон они на это. Нет, а тут что? Оно капало из-за вода сюда стекает с той стороны. Я видел, кстати, чувак показывал, как вода течет. И он там какую-то сантехническую какую-то трубу. Как на Нива, Резинку как на новый Нива Travel. Так, я сделаю только одну колонку, а на другой вот сейчас надо еще электрокабель купить. Так, смотрим, что из себя представляет. Давай анбоксинг делай для телезрителей наших. Как это называется? Анбоксинг. Распаковывание, короче. Распаковываем. Делаем распаковку. Так, вскрываем. Честно, я первый раз слышу про фирму Фокал, Фокал. поэтому Слушай, я надеюсь, фо там, ну, как бы не лишнее. Ну, нет, во-первых, Фокал. ты много чего не знаешь. Я вот начал, когда информацию читать по колонкам, ты таких фирм, которые ни разу не слышал, они есть. Просто ты в сфере музыки не крутишься, Ну да, а там дофига всяких. я лузер в этом плане. Смотрите, ну, по виду Ну, прикольный. смотри, такой же. Это в конце будем Слушай, интересно. закручивать. Ну что, подцепляй и это. Нет, не надо, чтобы они встали. Встанут. Нет, так а проверить на работоспособность ты не хочешь для начала? А сначала прикручу, зачем? Сначала прикручу, потом проверю. Слушай, а что она не очень контактненько? Получается, надо без пассатижев. Пассатиж нужно. Пассатижи? Ну, у меня есть пассатижи в машинке. Утконосики у меня есть. Нужны? Ну да, надо будет поджать эту, видишь, она соска. Сейчас это. Я вот одеваю. А она это соскальзывает. Так, друзья, пошел я за утконосами. Вот моя, кстати, машинка. Сейчас я вам покажу ее. Как же не засветить свою малышечку. Вот моя малышечка. Ну смотрите, 97-й год, японец, чистокровный, правый руль. Ну, смотрите, какая красота. И вот это, блин, реношка, блин, 15-го года, блин, вообще ни о чем. Ладно, я пошел.
Я пошел за утконосиками. Это было лирическое отступление. Ну, смотрите, какой у меня самбуфер стоит. Чисто пацанский. А что, ты вот не... А, ты его развернул, что ли? Да, он у меня был такой. Может, Вот я у меня по-другому какие-то стоял. инструментики. Может, я по-другому вроде стоял. Нет, у меня так стоял. Так, колоночка. Колоночка. Покал аудитора XR CX 165. Я уже говорил, что 16,5 сантиметров диаметр. Круто. Так, сейчас сделаем. Включаем. Слушай, они у тебя заржавели, ты в курсе? Да, в курсе. Они что только не пережили, эти утконосики. Но это... Вот, друзья, я вам реально скажу, утконосы — это самая полезная вещь в машину. Вот у кого нет, купите. Я ими чинил практически все в этой машине. Поверьте мне. Слушай, блин, на них хоть ВДшкой что-то прыгнуть. А то я вот... Хоба. Но обратно, да, они не идут. Стас, поставь камеру, мне помочь нужно. Да не, мне вот сюда дай. Просто. Что-то он снимут. Смотри, подержи колонку. Динамик вот так подержи. Что, она зажалась? Ни хрена, блин. Блин, надо, чтобы контакт нормальный был. Ну, более-менее, да? Ну да, нормально. Так, теперь это. Вот так, наверное. Только не перекусить. Блин, Стас, ну это же... Да ты просто не шаришь, ты не умеешь ими пользоваться. Как я пользуюсь, они должны вот так вот просто расходиться. Слушай, когда мне они по наследству доставались, они так уже и были. Нет. Я поэтому думал, что это норма. Я тебе серьезно говорю. Они такие были. Так, я думаю, их надо как-то вот сюда заводить. Ну вот, да, в места, где болты. Подожди. А, ну вроде да. Так. Что, у тебя камера пишет? У тебя камера пишет? Да, держи с тобой. Давай. Оп, выскочила. Что там, интересно, выскочил? Я просил. Так. Что тут еще? Почему здесь будет? Ну, друзья, ну это не профессиональный подход, мне кажется. Надо было сначала проверить, работает ли колонка, потом уже закручивать. Ну ладно, оставим это на совести автора. Колонка сейчас будет проверена. Потому что я знаю, что он должна работать. Это фокал.
Ну, радио включи там просто. Вот как она у нас выглядит сблизи. Все работает. А что за тема? Даже басы есть. С половиной качает. Потом в самом конце я покажу вам, как действительно должны качать колоночки, ну и сабвуфер. Но это уже мы оставим. Слушай, а интересно, меня знаешь, что интересует? Вот эти вот фигни, они можно их поставить? Интересно. На эти. Эти фигни нужны, когда у тебя открытые колонки, то есть где-то они в салоне в это. У тебя, видишь, есть такая заглушка уже, вот она. А вот Она заводская. Она снимается, мне кажется. Или нет? Давайте посмотрим, она снимается или... Да, она снимается, вот эта херня. Нет, это снимается вот этот карман. А вот это она нифига. По-моему, она паянная. Скорее всего, она паянная, да. Да а что, она офигенно Если бы выглядит. она снималась, она бы... Да нет, просто... Клипса, Просто дело в клипса. том, что... Почему это самое... С этими, смотри, какие красивые эти штуки. Ну они не это, Крышки. не встанут, короче. Так, сейчас еще раз я проверю, пока ты встанешь. Как я закрутил, тут нормально? Мультик. Сейчас такой ходу туда, да, нечаянно. И все. Так, Проводку подсоединяй. кстати, лайфхак. Лайфхак. Какой лайфхак? Вы нам покажете. Сударь. Лайфхак. Лайфхак какой? Лайфхак. Никакого лайфхака вам не будет. Поняли, друзья? Никакого лайфхака вам не будет. Обратно все установлю. И еще на 5 лет. Что было? Клипса слетела, походу, внутри. Я посмотрю. Разбирай, что. Клипса, скорее всего, слетела внутри. Что там? А, сломалась. Клипса вот этот сломался. Ага. Или нет? А, это сломался? Да, это сломался, это вылетело. Так, ну она сломался, куда она делась-то? Кто она будет? А она, скорее всего, вот туда делась. Провалилась внутрь Куда туда? карты, А, в дырку. точно. Скорее всего, да. Ну, если прям будет желание заморочиться с этой клипсой, они продаются вот в этом автомагазине. Недорого. Если будет желание. Короче, резких движений эта тема не любит, значит. Правильно? Да. Вот он и лайфхак. Кстати, друзья, это был скрытый лайфхак для вас. Резких движений не любит клипсы.
как-то без музыки, знаешь, ездить. Да? Ну конечно, без музыки такое себе. Вон идет главная звезда района. Ее зовут Глюкоза. Глюкоза на пенсии. Слушай, В таких очках. Конечно. чтобы не узнали. Да, глюкоза просто скрывается и в очках таких ходит. А вот гроза всех собак этого района. И говорят, он самый жених тут самый важный Самый видный. на районе, на овраге. Так, жених, давай не обоссы нам тачки. А он, между прочим, он очень аккуратист. Он если пописывает аккуратно. Так что Подумаешь, чуть-чуть на колесико побрызгать, правда, Мака? О, важность какая. Ну, пойдем, Мака, гуляем, пойдем. лайфхак мой, знаешь, какой хотел сделать? Какой? Я вот в тот раз вот с этим болтом намучился. Я хотел его, короче, сначала, ну, туда проложить болт. Но это, наверное, тоже не вышло. Так, все, завернул. Теперь этот. Так, я завернул и оставил там главное. Так. Сбоку здесь заворачиваем. Заворачиваем. Винтик. По идее, все с этой стороны. Так. Вот тут такая риска снизу, за нее подцепляете. И все. Только не так резко, как я. Потихонечку. А то, блин, сила есть, говорит, ума не надо. Это ко мне относится. Так. Еще одну это. Куда я делал вот эту заглушечку? По идее. Не сюда было? А вон она. Так, ну и остался последний финальный шаг. Это Здесь я, вот, видишь, немножко обломал. Ну, главное вот этот клипс. Ну, да. Ничего страшного. Все. Смотрите, как выглядит собранная дверь. Так. И все. Теперь будет играть лучше, чем было. The angel's lullaby. Won't you be like me, like a rainbow butterfly? Believe and you will see all the colors in the Это обязательно вставь в видео. А теперь Стас нам покажет свою музыку. Да. На его. Теперь я буду оператором от Бога. Сейчас я прикрою. И что, тебе надо зажигание включать, чтобы музыку?
Да. Аукс. Аукс. Аукс, да, тебе надо? Какую-нибудь нормальную музыку такую. Да, нормально. Это я понимаю с тобой. Вырубил? Ну что, друзья, вы поняли, как должна играть музыка в машине? Я надеюсь, вы поняли. Все, на этом конец. Поехал я проводкой электро для ремонта Да. квартиры. А я поехал отдыхать домой. Чилить. Чилить. Так, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ставьте лайки, друзья. подписывайтесь Ссылка на канал. инстаграм Стаса будет внизу. Да, обязательно подписываемся. Там годный контент про мою машиночку, любимую японца. Японцы делают вещи. На этом мы Японцы и делают. А ты ее обозрел? Вообще какая она красивая. Спортивная. Спорт-версия. Коробка в спорт переключается. Коробка спорт. Меня все за это троллят на работе. Я им говорю, у меня коробка в спорт переключается. Они не верят. Они завидуют. Ладно, Стас, давай. Все, Все, давай. пока. Созваниваемся Да, давай. Я на заправку еду, кстати. на заправку. У меня 0 в баке. Смотри, я 442 километра проехал на баке. Ну, на полном баке. Почти 500. Сейчас проверочка А последняя. где у тебя уровень бенза? А? А у тебя еще лампочка, у тебя загорается вообще лампочка? Да, загорается. Ну, это хорошо. Так, ну что? Будешь снимать, да, как я отвлеку? Настроить. Ты проедешь вообще тут нормально? Места хватит тебе? Ну, по идее, На- должно. Но если- Ну, типа, чтобы козырно проехать? коробку в спорт будешь переключать уже? Давай. Все, давай, счастливо. Давай. That's me in the corner, and that's me in the spotlight, losing my religion. I'm trying to keep